Здравствуйте, мои дорогие любимые! Сегодня у нас тема такая классная, что хорошее сбудется, а плохое уйдет навсегда. И это расклад на 3 позиции, как у нас с вами по традиции. Вот есть такие видео, есть другие, да? Итак, что хорошее сбудется, а плохое уйдет навсегда. Избавляемся от плохого, привлекаем хорошее, да. Ведь расклад, вот он действует же не только как гадание, да, а еще как манифестация. Вы смотрите, и хорошее приходит в вашу жизнь, а плохое из вашей жизни уходит, да. Видите, как можно с помощью карт привлекать в свою жизнь все самое лучшее. Вообще есть ритуалы с помощью карт Таро, да. Что хорошее сбудется у моих любимых зрителей, а плохое уйдет навсегда. Навсегда. Отпускаем плохое из своей жизни, хорошее привлекаем. Первая карта покажет, в каком аркане вы сегодня живете, какая у вас текущая жизненная ситуация, да? Окей. Так, 3 карты, 3 позиции. Голубое сердечко, розовое сердечко, красное сердечко. Да. Первая, вторая, третья. Те, кто еще не выбрал, ставьте на паузу, выбирайте, а потом переходите на свой тайм-код. А я начинаю с первой позиции, остальные убираю в сторону. Итак, первое у нас сердечко вот такое прям красивое-красивое, прям небесного цвета, да? Вы у нас сегодня в карте туз пентаклей живете. Прекрасная карта. Она показывает процветание. Поэтому сейчас в вашей жизни вот есть такой момент, что вы должны воспользоваться шансом на то, чтобы или разбогатеть, или чтобы вам в чем-то крупно повезло, ну, допустим, хорошую работу где-то можете там найти, да, или, может быть, шанс уехать куда-нибудь, купить, может быть, хорошую квартиру, дом, лучше, чем у вас есть, или в отношения войти в хорошие, или воспользоваться шансом, чтобы жениться, выйти замуж, да? Может, партнерство какое-то, связи завести. Вот у вас прям Бог что-то дает, да? Воспользуйся, мол, этим шансом. Воспользуйся тем, что у тебя вот дается этот ресурс. То есть вас как-то вот полюбили высшие силы. Вы уже должны чувствовать вот эту любовь и вот это благословение, да? Итак, ну давайте выкладывать наши карты. Что у вас хорошее скоро сбудется, а плохое уйдет навсегда. Так, у нас 4 жезлов, отшельник. Так, значит, дальше, значит, шут. 3 мечей. Колесница. И жрица, да? Ну, у вас очень хорошие карты, у вас очень хорошо здесь видно, что на смену вот какому-то внутреннему одиночеству, на смену, может быть, отделенности от других людей, да, приходит действительно общность, действительно соединение. И карты-то показывают здесь, что вы должны обрести все-таки какую-то вот семью, ячейку общества в своей жизни. Почему-то мне кажется, что вас ждет счастливый брак, счастливый праздник даже, в котором вы отмечаете тот факт, что вы едины с людьми. Вот понимаете как? Иногда даже люди могут быть 20 лет в браке, но ощущать вот какое-то разъединение. Они ощущают себя каждый в этом браке одинокими. А бывает такое, что либо ты вот раз и что-то поменял в отношениях и почувствовал наконец-то даже вот единство с тем, кого ты всю жизнь знаешь, да? А иногда бывает такое, что ты встречаешь человека, свою как будто вторую половинку,
И ты можешь отпраздновать вот это, да, и сказать, что вот я выхожу замуж, женюсь, там, объявляю помолвку, но это для меня истинный праздник. То есть, когда я знаю, что у нас есть вот эта любовь, что у нас есть вот это единство, да, у нас есть какая-то своя там семейная команда, мы друг друга поддерживаем, мы вместе можем завести семейный бизнес даже. И я знаю, что меня будут уважать, ценить, любить, там, не знаю, говорить мне что-то хорошее обо мне, да, а я в ответ скажу об этом человеке. То есть, понимаете, у вас какая-то вот реально была ситуация в жизни, что вы очень долго ощущали себя человеком, который не желает даже вкладываться вот в себя, да, как в личность, которая с кем-то объединена. Вот как будто бы вы думали, что кошка гуляет сама по себе, или кот. Но при этом вы могли отвечать за кого-то, и вы даже могли думать, что вы кого-то любите. Но по-настоящему, действительно, вот единство в отношениях вам только предстоит как будто бы ощутить. И карты даже показывают, что вы очень долго жили с какой-то обидой внутри, может быть, на родителей, может быть, на прошлое. Может быть, кто-то обижал в прошлом, там, друзья, одноклассники или любимый человек прошлый. Но вы прям сидели и думали, что вы избавились от этой обиды. Но она реально сидела внутри. Когда-то вы ее ощущали, когда-то не ощущали. То есть она как будто рана, которая периодически давала о себе знать. И карты говорят, да, что вы, вот это плохое уйдет, вы избавитесь от этой внутренней обиды. Но с помощью чего? Вот представляете, как будто с помощью ребенка, цыпленка, да, ребенка. Вот шут – это понятие такое, когда у тебя появляется в жизни новый человечек, это может быть ребенок, это может быть наивный, добрый человек, новый человек, или какой-то новый этап в жизни, новое творчество, да. И ты понимаешь, что ты избавился от всего, что тебя как-то в жизни когда-то обижало и беспокоило, и ты видишь вот это что-то новое или кого-то нового, да, и ты ориентируешься на это. И вот опять же, есть люди, кто мечтает завести ребенка, детей, да, у вас скорее это сбудется. А есть люди, кто мечтает завести новое дело, новый семейный бизнес, заниматься каким-то творчеством, делом по душе, найти свое предназначение. Да? Вот у вас начинается новая глава. А есть люди, которые хотят встретить нового человека в своей жизни. Да? Но вот он будет добродушный, наивный какой-то, творческий, не знаю, чистая душа. И вот дальше мы видим колесницу и жрицу. Почему? Потому что вы становитесь победителем. И у вас как-то вот ваше внутреннее что-то вот активируется, вы понимаете себя больше, вы разбираетесь в себе больше, да? Но вы идете очень сильно вперед. Вы действительно можете, если вы захотите, да, уехать, переехать. Это здесь не так важно, как то, что вы становитесь победителем по жизни, то есть вы вырываетесь вперед, да? И у вас налаживается финансовое положение. Но именно за счет избавления от одиночества и обиды. Вот почему-то у вас именно так. Ну, такой ответ по первой позиции. А мы идем с вами дальше, к позиции номер 2. Что хорошее сбудется, а плохое уйдет навсегда. Так, сердечко, иди ко мне, розовое. Так, и первая карта, ваша текущая ситуация в момент просмотра. Тройка кубков. Ну, так как-то вот вы сейчас, может быть, или готовитесь к вечеринке, к празднику, к тому, чтобы с подругами, с друзьями посидеть. Или просто вот у вас такое состояние, как немножко веселое, навеселее, радостное, что ли. Вы понимаете, что где-то что-то пошло улучшение чуть-чуть. Не говорю, что там все проблемы у вас решились. Нет, но вы ощущаете все равно, как бы высшие силы вас не бросают. Да? Есть какая-то отдушина сегодня. Есть такой какой-то момент, чего-то улучшается. И карта, она такая, знаете, она показывает действительно, что есть энергия изобилия у вас в жизни, такой поток, да, и в этом потоке вы все равно более оптимистичный человек, чем, допустим, даже вчера. Ну, также,
что-то могло просто вас обрадовать, утешить. Даже доброе слово, недавно сказанное, да, могло вас как-то утешить. Вот. И, соответственно, вы более счастливый человек, чем, вот я говорю, прям, чем даже вчера. Хорошо. Давайте посмотрим, что хорошее сбудется, а плохое уйдет навсегда. Так, тут у нас 6 мечей. Иерофант. Туз жезлов. Рыцарь жезлов. Рыцарь кубков. Так. Сила. У вас столько хороших карт выпало. Вы как будто в жизни наткнулись на полосу препятствий. Эта полоса препятствий явно сейчас ушла уже. Уходит, ушла. Но ушла или уходит почему? Через вашу веру. У вас как-то начала вера в высшие силы, в Бога, что ли, во Вселенную, в себя прокачиваться. Вот я это даже по-другому сказать не могу. Именно слово «прокачиваться». И карты здесь показывают, вот, что вы реально меняетесь сейчас как человек. Вы больше доверяете себе, организму, что ли, своему, Богу, Вселенной, даже людям. Хотя раньше какая-то вы были колючка. Или, ну, как человек-ежик, да. Карты показывают, что у вас, возможно, дорога куда-то, но больше всего именно выход из трудностей. Идет что хорошее, да, что хорошее. На вас больше будет обращать противоположный пол внимания. Вам как будто этого внимания вообще всегда не хватало. Чем больше внимания, тем вы как-то почему-то лучше себя чувствуете. Вам не хватало общения, а общения скоро будет много. Но есть еще момент. Вот как будто бы вы что-то, вот в чем-то убедитесь, утвердитесь в скором времени, что-то поймете и четко узнаете правду о чем-то. Вы прям хотели это разгадать. Но это скорее касается либо вот человека и любовной темы, да, и вы прям убедитесь, что к вам были чувства, допустим, и есть чувства. Как бы вам придет доказательство этих чувств, да, либо касается, может быть, улучшения здоровья, самочувствия или психического здоровья. Вот как будто вас что-то прям беспокоило, тревожило, но вы как бы хотели разгадать загадку некоторую. И вы ее разгадаете. Но самое главное это то, что действительно тут может быть выздоровление какое-то от болезни. Но благодаря даже не то, что как бы лечению, а скорее утверждению в вере. Бывает такое, что ты долго не веришь. И долго в себя не веришь. И не веришь уж точно в высшие силы. Но потом постепенно, вот я говорю, прокачиваешь эту веру. И как-то вот тебе берет и дается все. Ты убеждаешься в вере раз, два, да, утверждаешься. Прям четко знаешь, что уже точно тебе высшие силы помогают. И ты начинаешь понимать, что вся твоя полоса испытаний, весь твой путь, это было все для чего-то, вот для чего-то полезного, хорошего. И ты благодаришь, и вдруг бах, и у тебя болезни отпадают, или какие-то вот психические, психологические проблемы. Карты показывают у вас довольную жизнь в ближайшем будущем, но за счет чего довольная жизнь? Вы были непопулярны. Вот я вам честно говорю, почему-то так карты показывают, да, а будете популярны. Вот вы не были популярны, а будете популярны. Популярны в чем? Ну, может, как человек. Может быть, где-то, правда, популярны на сцене, да? Или в чем-то в творчестве популярны. Но, может, у противоположного пола популярны будете. Но вот я говорю, у вас люди, общение. Много кто захочет с вами отношений. Если вы уже в отношениях, выбирать, как говорится, не придется, да? Хотя чем Бог не шутит. Но если вы не в отношениях или в каких-то слабых отношениях, у вас выбор будет очень богатый. В том, чтобы вот выбрать кого-то из большого списка. Понимаете? Идет привлекательность такая. Но тут еще момент. Наращивание энергии, силы. Как будто бы люди, вы знаете, как мотыльки.
на костер или на огонь летят люди. Почему? У вас много будет энергии донорской. Вы как-то ее расплескиваете вокруг себя. Она позитивная, и всем захочется вот как наесться этой энергии. Вы для всех полезный будете человек. Понимаете? Это очень интересно, потому что неважно, сколько вам лет или как вы выглядите, а важно то, что вы несете в этот мир. И вот карты говорят, что вы будете нести что-то очень хорошее. Вот прям делать какое-то полезное дело. Вас высшие силы наградят за это полезное дело. Но как бы вам не столь важно, может быть богатыми, а сколь важно общественное признание. Или признание у противоположного пола. Вот почему-то так. Как бы самоуверенность такая. То есть вы уверены во внешности, в своем стиле, в том, как вы ходите, говорите, как вы держите себя. Вот такое чувство, что блистаете где-то. Ну, вот такой интересный получился ответ по второй позиции. Меня он само удивил. Я же обычно говорю, что идет, да, вот по картам. Вот саму удивил этот ответ. Третья, значит, позиция, красное сердечко. И первая карта, ваша текущая ситуация в жизни. Ага, 9 пентаклей. Хорошая карта, очень. Вот вы знаете, эта карта, она показывает всегда, что человек спокойный, как-то успокоился. Не то, что вот он даже обрадовался, а успокоился. Какое-то такое ровное, умиротворенное, что ли, состояние у вас сегодня. И вы готовы выращивать, созидать, но как-то все делать плавно. Жизнь замедлилась, вы как будто на отдыхе, вот такое чувство, да. Но я бы сказала, что денежные каналы работают. Как-то, в принципе, привлечены ресурсы в вашу жизнь. Или вы просто довольны той обстановкой, которая сложилась именно в этот день, когда вы смотрите видео. Карта такая, знаете, как будто внутреннюю гармонию поймали, нашли, да? Развиваетесь, может быть, читаете. Или интересуетесь чем-то, вот, о чем вы хотите узнать, да, и вот, там, не знаю, смотрите про это видео, например, ролики. Плюс хотите ряд фильмов посмотреть каких-то. Вы не совсем расположены к общению, а скорее расположены к тому, чтобы что-то вот погрузиться, да, в себя, там, что-то посмотреть, что-то почитать и как-то отдохнуть. Вот так. Ну, давайте посмотрим, что хорошее придет, исполнится, а что плохое уйдет навсегда. Так, 6 пентаклей, король пентаклей, 7 пентаклей, 8 кубков, повешенный и башня. Смотрите. Вот карты показывают такое вот у вас было длительное время состояние некой жертвенности. Жертвы, может, вы как бы кому-то помогали, кто-то висел на вас мертвым грузом, или какая-то была большая обязанность, ответственность, или вы на кого-то работали, или у вас там 7 по лавкам, за всех отвечай, все это делай. Буквально своей жизни для себя 0 было, вот такое. Это все разрушается и уходит навсегда. То есть, либо это уже та стадия, которая проходит, да, там, не знаю, 7 по лавкам выросли, разъехались, да, либо другой вариант, то, что у вас появляется кто-то, кто помогает, например, тот же король пентаклей, или кто-то, кто поддерживает, да, или вы больше зарабатываете, у вас есть возможность кого-то нанять, вот, чтобы помогали вместо вас. Вот знаете, как будто весь этот груз кто-то снял или снимает, или будет снимать с вас. Может, постепенно даже, но вы от груза избавитесь. От груза вот именно какой-то непомерной, как ответственности, какого-то непомерного даже физического иногда труда. Вот. Почему вы сейчас успокаиваетесь? Вы как будто чувствуете приход этого периода в жизни, что с вас можно снять этот груз, потому что вы как-то даже в итоге привыкли быть с этим постоянным грузом на себе, тащить его на себе. И постоянно быть в подвешенном состоянии жертвы, да, и что как будто вы прям привыкли, что снять это с себя было как бы долгое время невозможно.
Но теперь вы можете снять с себя это. Вот. Или кто-то поможет вам снять это с себя. У вас явно приходит какой хороший период в жизни, это налаженное финансовое положение. То есть вы не будете больше не бедствовать, не нуждаться, не сильно переживать из-за денег, а это все проходит, но благодаря мужчине какому-то. Даже если вы мужчина. Еще карты показывают, что у вас был момент, что вы не понимали не то, что кто вы даже, да, а вообще вот, как сказать, настолько в рутине в этой погрязли, да, что вы даже забыли, кто вы. Вот так. Искали свое предназначение, но искать было некогда. То есть настолько на вас все висело грузьями вот этой ответственности и груза, что даже искать было некогда, кто вы и для чего вы. А потом вы поняли, начали понимать, кто вы, для чего вы, потихоньку осознавать. И потом вы будете исполнять это свое предназначение в свое удовольствие. Вот. И с помощью этого даже зарабатывать. Но это позже. А сейчас у вас как будто решается ряд вопросов, именно связанных и вот с этим грузом, и с материальной с материальным недостатком. Да? То есть теперь будет достаток. Вот. У вас уже открыты денежные каналы, чтобы был этот материальный достаток. Вот так. И карты говорят, что все решится, постепенно все решится, поможет мужчина решить. Поможет мужчина. И как будто, если особенно женщина, остается этот мужчина в вашей жизни надолго. Но если вы мужчина, знаете, бывает такое, что какой-то появляется очень хороший друг. Очень хороший поддерживающий человек, который действительно помогает. Я много раз видела, как мужчин выручали мужчины. Это не значит, что у них любовь. Многие мужчины очень сильно ругаются на мои расклады в комментариях, думая, что я им пророчу отношения с мужчинами. Нет. Или что я гадаю только для женщин. Тоже нет. Я объясняю каждый раз, да, что у мужчины может быть очень хороший друг. Очень. Который ему реально в жизни помогает. То есть я очень много раз видела это, как мужчина выручает мужчину. Они дружат с семьями. Они могут всю жизнь не разлей вода быть, завести бизнес общий, да, и уже только потом рассориться, потому что, вести общий бизнес, я, честно говорю, с друзьями очень плохо. Потому что что-то где-то кто-то сжадничал, и все, вы больше не друзья. Поэтому, быть хорошим другом сложно, да. Но если хочешь, чтобы у тебя были хорошие друзья, сам будь хорошим другом. И запомни это правило, как говорится, раз и навсегда. Если человек тебя так выручит, будь уж ему благодарен, не надо его подставлять. Вот. Но я думаю, что вы так не сделаете. Я думаю, что если вы найдете такого друга, и даже вдруг у вас появится общий бизнес, как у друзей, то вы не будете подставлять этого человека. Хотя я видела много таких историй. Вот. Поэтому я вижу здесь, что да, можно выбраться. Но действительно жизнь тяжелая у вас была. Что дало в итоге духовное большое развитие. Вот. Вот такой ответ у нас по третьей позиции. А всем спасибо за внимание. И если захотите, оставайтесь. До новых встреч.